Дорогие друзья, я руководитель Всероссийского творческого проекта «Мир детства и отрочества» Михаила Лермонтова, Елена Николаевна Егорова. Приглашаю вас принять участие во Всероссийском конкурсе-флешмобе этого проекта. Для этого нужно записать ролик в горизонтальном формате с чтением наизусть одного из произведений Лермонтова, стихотворения или отрывка из поэмы, который поэт написал по 1832 год. То есть мы читаем стихи юного Лермонтова. Еще можно читать такие стихи, где поэт упоминает свое детство. Например, как часто пеструю толпой окружен. Там есть такие строки. «И помню я себя ребенком, и кругом родные все места» и так далее. А я для того, чтобы дать старт этому проекту, прочту отрывок из самой первой поэмы Лермонтова, которая называется «Черкесы». Уж в горах солнце исчезает, в долинах всюду мертвый сон. Заря блистая угасает, вдали гудит протяжный звон. Покрыто мглой туман на поле, зорница блещет в небесах, в долинах стад не видно более, лишь серны скачут на холмах, и серый волк бежит через горы, его свирепо блещут взоры. В тени развесистых дубов влезает он в свою берлогу, за ним бежит через дорогу с ружьем охотник, пара псов на сворах рвутся с нетерпенья. Все тихо, и в глуши лесов не слышно жалобного пенья пустынной иволги, лишь там весенний ветерок играет, перелетая по кустам. В глуши кукушка занывает, и на дупле, как тень, сидит полночный ворон и кричит. Меж диких скал крутит, сверкает, подали терек за горой, высокий берег подмывает, крутяся пеною седой. В первом ролике принимают участие три девочки из города Дзержинского Московской области. Послушайте, что они для вас прочтут. Стихотворение «Надежда». Из птичка рай у меня, на кипарисе молодом. Она сидит во время дня, но петь никак не станет днем. Лазурь небес ее спина, головка пурпур, на крылах пыль золотистая видна, как отблеск утра в облаках. И только что земля уснет, одета мглой ночной тиши. Она на ветке уж поет, так сладко, сладко для души, что поневоле тягость мук забудешь, в нем ли песни той, и сердцу каждый тихий звук, как гость приятен, дорогой. И часто в бурю я слыхал тот звук, который так люблю, и я всегда надеждой звал певицу мирную мою. Друзья, Михаил Юрович Лермонтов. Я рожден с душою пылкой, я люблю с друзьями быть, а подчас и за бутылкой быстро время проводить. Я не склонен к славе громкой, в сердце греет лишь любовь. Лиры звук дрожащий звонки, мне волнует также и кровь. Но нередко среди веселья дух мой стражит и грустит. В шуме буйного похмелья дома на сердце лежит. Ангел. По небу полуночи ангел летел, и тихую песню он пел. И месяц, и звезды, и тучи толпой внимали той песни святой. Он пел о блаженстве безгрешных духов под кущами райских садов. О Боге великом он пел, и хвала его непритворна была. Он душу молодую в объятиях нес для мира печаль и слез. И звук в его песне в душе молодой остался без слов, но живой. И долго на свете томилась она, желанием чудным полна. И звуков небес заменить не могли ей скучные песни земли.